буду, снимать видео. Блин, что я в трусах постоянно хожу? Господи, еще этот звук мешает. Короче, одеваем юбку, это. Даже не знаю. Блин, где? Вот. Ладно. Ладно, я тебя одену. Ничего страшного. Сейчас посмотрим. Он не только редкий одет, нифига себе. Так. Просто будем крутить грабом. Будем тратить на 20 голд. Да. 50, у меня было 55. Я дала ей девочке. За то, что она играла типа на первом месте. Как его там? В конкурсе. Да, у меня был конкурс на 50 грамм. 10. Прикольно. Я бы купила, но только 1 грамм. 1%, то, что это упадет. И может упасть необычное. В принципе, сейчас из грамм никто не принимает обычные. Здесь покручу. Грибочки. И скелетики. Понятно. Попробуем сейчас их надеть. Просто интересно, как они выглядят. Прикольно. Оденем. Будем в них пока ходить. Да, тут у меня написано. Да, конечно, я не Артем. Меня по-другому зовут. Мне 12 лет. Я новичок. Это уже, в принципе, неправда. На себе вещи продаю на больше настоящей стоимости. Например, стоит 20 мне 30. Здесь не очень дорого. Обмен не принимаю. Голд не даю, не благодарю телефон. Буду раз депозируйте вещами или голд. Понимаю. Это тупо. Посмотрим, кто-то по самому грабит. Ого, сколько мало вещей. Блин. Вещей-то мало. А голд нету вообще. Даже 30 нету. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Типа 7. Ой. Нет, это не я. Да. Жалко, конечно. Сейчас пойдем сюда вот. У меня тут вроде бы еще не отключилось. Или отключилось, не знаю. У меня еще не отключилось редактирование. Ага, вот мой Стоп. Там кто-то купил. Спасибо. Благодарю. Сейчас продавать буду хотя бы вот это. Сейчас. 50 на 50, в принципе. Простите, что отключила, просто бабушка пришла. Ну, короче, меня уже купили. Мою татуху. Мою любимую татуху, которая у меня была, теперь на мне ее нету. Да, жалко, конечно. Я не знаю, как сейчас забрать голд. Там какая-то девочка стоит, типа. Бровушки. Сейчас вроде бы на мне брови. Не знаю. Почему мне так? Вопрос. Вот теперь так. Никто не купил. Какой-то пацан стоит тут. Ладно, отключу лотерейку. Запустить лотерейку. Запустила. Надеюсь, хотя бы кто-нибудь купит. Просто вещей вообще пипец мало. Понятно.
Никто не купит. Девочка, хотя бы ты купила. Офигенно. Да, у меня тут... Походу, у меня сейчас баг случился. Сейчас не перезайти теперь. Как мне забрать мои же деньги? А, вот. Всего 14, спасибо. Посмотрим, что тут закрутилка у нас. Ого, дорого. Так, у меня уже покрутили, у меня редкие закончились здесь батарейки. Я запустила. 14, просто сейчас перезайду. От этого бывает то, что у меня зависает. Типа я не могу получить свои же деньги. Вот так. 14 единиц золота. О, хотя бы за это спасибо. Вот эта девочка 2 раза у меня выбила. О, интересно. Мальчик даже не одел этого. Нифига себе. Доброе утро. Ого, реально дорого. Да, пока еще никто не купил. Жалко. Вот тут девочка подошла. Да. Я хотела вам показать то, что как у девушка, которая выиграла, типа, просто выиграла. Вот. Тутика. Она, вот ее витрина. Витрина довольно хорошая. Ой. Вот, конечно, бы мне все равно не подошли. Это я знаю. Хотела бы что-нибудь хочу купить, но жалко. Нет. Нету. Блин, так никто и не купил. Посмотрим, что там за 10 грамм. Нет, тут 15. Да, никто еще не купил. Жалко. Нифига себе, тут выбили необычный. Он был всего лишь за 10%. Выбили. Вот это да. Вот, выбили. Офигеть. Я в шоке. О, у меня уже 35 голд. Тут это я богатая. Опа, тут что-то выиграли, что ли? Нет, еще ничего не выиграли пока. Жду хотя бы пока покрутят. Опа. Юбку выбила. Что мой скин навсегда. Сейчас изменим. Прикольно. Кто-то... Что? Одна эта штука осталась. О, нифига себе. Тут вот это уже один чел только выиграл. Один чел. Я его так люблю, я его так люблю. Вот это одна вещь осталась. Перезахожу, чтобы получить мои бабосики. 28 грамм. У меня уже 63. Блин, почему никто не хочет это? Так, попробуем еще что-нибудь добавить. Блин, отключайся, лотерея. Лотерея не отключается. Офигеть.
Что мне с интернетом? Это интернет такой плохой или что-то еще? Блин, это интернет. Да. Сейчас пока остановлю. О, мою лотерею разобрали просто. От моей лотереи ничего не осталось. Да. Что же мне еще добавлять, если у меня ничего не осталось? Блин. Окей. Больше нечего добавлять. А теперь подниму цену на 15. Да хотя бы по 10 будет капать. Запустили лотерею. А что же вы хотели? 15 грамм. Это мои любимые вещи. Мой любимый рот. Зачем я сюда его запихнула? Ох. Ждем хотя бы что-нибудь, кто-нибудь выиграет. Ха, 15 грамм. Было 10. Посмотрим. Нет, никто еще пока ничего не выбил. Это чел 4 раза мое выбил. Что? А, мне 70. Сколько? То посмотрите на мой. О, спасибо. Меня выбили. Наконец-то. А что у меня выбили? А что у меня интересно выбили? — 80 граммулек. Блин, мои волосики выбили. — 15 грамм. Не, 15 грамм это жестко. Этот человек ко мне уже очень много раз подходил. О, господи. Ха, хитрый прием. Докручиваем, эта цена будет 20. Опа, тут уже кто-то спор начал. Ладно. Кто-нибудь купит у меня лотерею? Покажу. Так никто и не выкрутил. Блин. Пожалуйста, покрутите хотя бы немножечко. Ко мне этот мальчик уже 15-й раз подходит или что, я не знаю, вот этот вот мальчик. Он красивенький. Я имею в виду, скин красивый. У него только нос и брови. Опа. Пожалуйста, выкрутите что-нибудь. Наверное, из-за того, что он 15 грамм стоит. Даже не знаю. Да, сразу же ко мне побежал. Чё ко мне побежал-то, а? Лягушонок. Недоделанный. Да ладно. Простите, если кого-то оскорбила. Значит, никто еще и не купил тут. Попробую перезайти. Может, я не забрала. Не знаю. Не, забрала. Блин. Жалко, что... вот эти обои делала я. Так оригинальненько. Блин, зачем я сюда зашла? Что за игра? 15 грамм. Никто крутить не будет. Особенно еще с обычными вещами. Алло. 500. Понятно. О, 10 грамм.
Не надо. Ко мне никто не бежит. Ого, что так дорого? У меня вопросик. Ко мне так никто и не подошел. Ничего не выкупил. Просто посмотрим. Ко мне никто не хочет идти покупать. Чё какой-то? Блин, никто покупать не хочет. Ладно, будем заканчивать. Ну, в следующей части покажу, что было дальше.